Эфирна легка и резва, как шрапнель. Газель ты моя, я твой принц Флоризель. Я дымкой тумана тебя окружал, я боготворил тебя и обожал. Но в зыбком тумане послышалось ржанье, и где обожание? Нет обожания. Я видел, как ты обернулась в пиранью и съела меня как-то раннюю ранью, и видел еще, как остов мой лежал и взглядом унылым тебя провожал. Осталось во мне твое острое жало, а ты уже к следующей жертве бежала в припрыжку. Был вечер, и стало смеркаться. Я низко упал, мне пора разлагаться.